Здравствуйте, с вами Александр. Ну и сегодня хотел показать и рассказать про корзины сцепления, значит, какие бывают, примеры ремонта. Ну а изначально у вас начинает проскакивать заводной стартер, вы идете в магазин и говорите, у меня Кика проскакивает. Вам говорят, а у вас планета Юпитер. И в зависимости от вашего ответа вам дадут либо на Юпитер вот такую вот шестерню с редким количеством шлицов, либо вот такую планетовскую с частым количеством шлицов и с ответной частью. Ну, других вариантов в доступе мне не встречались, только в интернет-магазинах. О них ничего не могу сказать. Значит, вот этот вариант сразу в помойку можно отправить и сэкономленные деньги, в общем, купить себе аскорбинки. Потому что у него толщина вот этой части всего 2 миллиметра, 2,7. И проскакивать на валу он станет после третьего раза. И если мотоцикл не на продажу, то это бесполезная вещь. Юпитеровский, например, изначально, будучи новый, попробовать поставить его на бэушный вал, и получаем вот такой вот дикий люфт. То есть она пляшет, как будто ее делали непонятно кто, а по-хорошему у нее прошиблено на 5 десяток размер относительно вала. Это, значит, еще на форумах встречаются товарищи, которые до хрипоты в голосе доказывают, что звездочка с Юпитера подходит на планету. Она не подходит из-за разницы, ну вот беру примерно по центру заклепок, вот такая вот разница, что ну никуда ее не поставите, а если сверлить дырки, то корзина лопнет при попытке заклепать. Храповая шестерня планеты имеет много зубчиков, по-хорошему, которая идет в родне. Но если вы, например, огорились на это на все и решили купить корзину, просто здесь не все корзины, которые у меня есть, а яркие представители. Вот. И купили новую корзину. На новой корзине люфт заводной шестерни будет вот такой вот дикий. Тоже, в общем, так себе. При этом, ну, за материал, там, и качество изготовления я молчу, но, как бы, изначально, еще что, на что я раньше не обращал внимания, заклепки здесь сделаны или из алюминия, или из нержавейки. Из нескольких корзин, не помню сколько, но у меня только на одной стоят, новодельные, стоят стальные заклепки. Вот такого вот типа, вот такого вот, то есть с грибочками. Все остальные здесь круглые. Ну, непонятные, царапаются хорошей отверткой, поэтому что это такое и непонятно. Для примера, люфт, значит, на корзине сцепления с СССР. Вот такой вот корзина в масле досталась мне. Вот такой вот здесь люфт. То есть люфт очень небольшой. Ну и один из ярких примеров ремонта корзины сцепления. Это ремонт, сделанный вот таким образом. Было вынуто на токарном станке вот эта вот часть. Ремонтировал не я. И врезана, выточена такая же втулка, вставлена, соблюдена дистанция. Со слов хозяина, он взял вот эту заводную храповой механизм советский и ответку советскую со стертого барабана. То есть барабан отъездил бог знает сколько, и заводная ножка, наверное, дергалась не один раз. И тем не менее, эта корзина сносила еще один, ну не до конца, но выработка есть, еще один барабан. И люфт здесь, ну, возможно, что его подогнали в размер. То есть люфт достаточно небольшой. Прошибли вот этот размер по подшипнику и его сделали, завтулили подшипник. Вот, то есть корзину, в принципе, можно ставить. И еще не утихают в интернете вопрос, можно ли поставить юпитеровскую корзину на планету. Ответ однозначный, ответ нет. Например, если вы попробуете это сделать, то у вас будет два варианта. Если будет планета, то заводную, то ведущую шестерню нужно будет, если вы поставите барабан Юпитера на планету, то нужно будет заводную, нужно будет шестерню коленвала, звездочку коленвала поднимать. То есть под нее нужно будет подложить больше 1,5 миллиметров. Не факт, что у вас закроются крышки. На пятерке, по-моему, крышка закрывается, на четверке нет.
Если вы захотите сделать это поставить планетскую корзину на Юпитер, что вряд ли, потому что планетские корзины в дефиците, но вдруг вам придется подложить под саму корзину еще порядка тоже 1,5 сантиметров каких-то прокладок, которые, ну, как бы нафиг там не нужны, потому что заводная шестерня у вас не будет работать. Вот. Такие вот дела, и ничего с этим сделать невозможно. Корзины не взаимозаменяемые, берегите корзины. Это большой дефицит. И вот эти все диски, которые с остальными зубчиками, которые не снашиваются, ну, их, в общем, тех, кто их придумал, нужно забивать гвоздь в голову, потому что после них корзины идут с разбитыми пазами. Вот, например, корзина, да, где-то тут была сжеванная. Ну вот, явно сжеванная корзина, но из-за того, что на ней не стояло вот этих звездочек, здесь на пазах я даже пальцем не чувствую выработки. Вот, нет выработки, пожалуйста, вожу. После же буквально нескольких лет эксплуатации дисков сцепления со остальными зубчиками, да, диски практически не снашиваются, но они настолько забивают корзину сцепления, что их начинает закусывать, и по сути вы выбрасываете хороший механизм, на котором хорошая храповая шестерня, и выбрасываете его в помойку. Также здесь вот надо отметить, не сказал, на этой корзине, вот яркий пример ремонта, я ее специально выбрал. Вот, это яркий пример удачного ремонта. Ну, вот, например, заварено здесь обычным электродом. Для того, чтобы варить по чугуну, сталь к чугуну, можно взять электрод с большим содержанием никеля. То есть содержание никеля должно быть от 60% и выше. Электроды эти дорогие, маркировки не помню. Мы их используем на работе, они у нас приходят пачками, килограмм по 50, наверное. Значит, варится все что угодно, хоть два напильника, хоть, не знаю, корпус чугунного насоса заварить, все, пожалуйста. Единственный минус: эти электроды дорогие, используются в крайнем случае. Ну, корзина сцепления, наверное, как раз такой случай. Можно было бы им и заварить. Но здесь заварили обычным, и в принципе все держится. Кстати, попытки заклепать корзину сцепления, ну вот переклепать, как вот здесь вот этот механизм. Как только вы начнете пытаться клепать, вы столкнетесь с двумя проблемами. Либо одно из двух. Либо у вас отойдет, шестерня, либо у вас заклепка разорвет барабан, либо она отвалится. Вот. Как только я не пробовал клепать и на горячую, и на холодную, и заклепки разные подбирал, и сталь 3, и сталь 45, и все подряд, не держатся заклепки, либо барабан лопается, к сожалению, да. Ну, в общем-то, все, что хотел сказать. Спасибо за внимание. До свидания.